Развитие интернета и широкое распространение электронных книг не уменьшили значение библиотечных собраний. Традиционные хранилища информации, как теперь говорят на бумажных носителях, по-прежнему занимают свое место в системе образования и культуры. Всеукраинская научно-практическая конференция «Международная деятельность библиотек как составляющая европейского выбора державы» проходит в Одесской национальной научной библиотеке. Привычное понятие «библиотечная сеть» сегодня изменило свое значение. Сама система хранения информации стала международной и общедоступной. Она работает по принципу «библиотеки без границ». Традиционные связи на уровне обмена печатными изданиями и общения специалистов дополнены возможностями электронной сети. Это одна из положительных сторон процесса глобализации. Перед нашими книговедами стоит задача интеграции Украины в мировую библиотечную структуру. Це і книжковий обмін, і конференції, які ми проводимо, це гранти, які розігруються, які отримує наша бібліотека, бібліотеки України, це навчання, вивчення мов, центри, які створені в Україні, в бібліотеках, і безкоштовно ці послуги надаються бібліотекам. Особливо на останній час у нас в нашій бібліотеці з цього приводу значно ширше стали використовуватися ці можливості доступу читачів до інформаційних ресурсів. В конференції участвують сотрудники бібліотек із 17 обласних центрів України, Міністерства культури, представителі американських центрів посольства Сполучених Штатів і німецького культурного центру Гёте-інституту в Україні. Українське законодавство предоставляє бібліотекам можливість самостійно розробляти програми співпраці і заключати договори з іноземними партнерами. Подобне розвиття бібліотек дає дуже серйозний толчок для іменно введение инноваций в библиотеке. Очень многие библиотеки участвуют в общеукраинских международных проектах. Ну, в частности, вы слышали о проекте «Библиомист», вы слышали о проекте «Интернет в публичных библиотеках». Преимущество пользования библиотеками – возможность получения профессиональной консультации в поиске и подборе литературы. Библиограф поможет собрать и систематизировать как можно более полную информацию на любую тему. Александр Виноградов, Сергей Коняхин, телекомпания «Круг».